Знаете, ну они приехали вообще с другого континента, другой футбол. Они даже когда в чемпионате, вот вопрос мне Чича задавал, когда он играл с Александрией, сейчас он играл в, в Одессе, да. Он говорит, тут такой футбол у нас все время, что все обороняются только ну, в чемпионате. Говорит, никто не хочет атаковать. Для них немножко еще, да, непонятно на самом деле. К а, тому же Киндерии и Вербичу понадобилось тоже какой-то период времени. Киндерии полгода, Верби чуть быстрее, да они вообще к этому футболу. Так что здесь, говорится, только Чече, да, он больше с нами провел времени. Все остальные ребята, они еще, на самом деле, пытаются играть романтический такой футбол. Чего нам, наверное, сегодня и не хватило. За счет чего сегодня «Динамо» думала победить и почему не вышел в старте «Русин»? Спасибо. Ну, за счет чего вот мы до пенальти, наверное, вот за счет этого, да, когда мы напрягали через фланги, доставляли мяч штрафную. После того, когда в, э, вот этот, в пенальти в наши ворота назначили, мы побоялись уже да, играть и пропустить. Начали низко садиться. Но давайте, на самом деле, будем откровенны, да, на сегодняшний момент класс выше футболистов. Да, мы хотели больше играть через фланги, просили, но было очень много. Технического брака именно в передачах. Каждый пытался избавиться быстрее от мяча, да, не подстраивались. Даже, Гришу, в игре в Голландии более мы раскрепощенные были. А почему вышел Русин? но это мое решение. Ой, не вышел Русин, а вышел Супряга все-таки. Больше старались играть за спину, скорость. Потому что здесь Русин хорош больше в штрафной площадке. Прошу. Александр Николаевич, мы знаем, что у беседи на повреждение. Какое его сейчас состояние, какой прогноз на его восстановление и какое впечатление, в общем-то, у вас оставила супряга сегодня? Ну, вы выбыл на две недели минимум. Вот. А по супряге ну, нападающие зависимые люди. Зависимые футболисты. До него Редко мяч доходил. Ну, еще если вначале он там создавал давление, то потом э, практически до него мяч не доходил. Так что здесь, говорится, это уже больше претензий к нашим полузащитникам. Пожалуйста, ваше запитание. Матяш Шуслан, громадський вісник Києва. Александр э, Миколаевич, підкажіть, будь ласка, чи выполнили в повній мірі ваші підопічні настанови, и как вы в целом оцениваете игру вашей команды сегодня? Ну выполнены только первых 15 минут, когда было давление, когда создавались моменты, зарабатывались да, угловые <сказывает> стандартные положения, потом практически все развалилось и пошла вот эта неуверенность. Но эта неуверенность именно в техническом. Мы очень быстро теряли мяч. И нам, говорится, что не хватает игр именно в чемпионате Украины, вот с такой интенсивностью, чтобы мы были под прессингом, выходить из-под этого прессинга. Это тоже опыт, в принципе. Эти ребята 8 месяцев только вместе. Так что здесь, говорится, уровень футболистов Аякса намного выше. Да, могло произойти чудо, забей мы в начале игры, это эмоции, да, стадион бы тоже, и э -э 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 -э, эмоциональный фон бы был совершенно другой. Но где-то здорово сыграл вратарь, где-то там тот же стандарт Вербич не попал, то, что мы сегодня наигрывали. Но, говорится, все равно класс сегодня победил. Будь ласковый, вы руку поднимали там, да? Вот, Будь Александр Николаевич, два вопроса. Во-первых, по Супряге. Если вы сказали, что мяч до Супряги не доходил, то почему он отыграл полный матч? Почему не была произведена замена во втором тайме? И второй вопрос. Оправдал ли, оправдал ли себя выход Гармаша вместо Шепидова? Ну, я уже сказал, что он зависим, да? Я говорю, это претензии не к Супряги, что он мало с мячом встречался, и что мы не могли использовать его скорость. Вот. А, правда, Алгармаш, да, Денис более опытный, более он э, надеялись, на его вот это вот хладнокровие, но сразу первых две-три ошибки, он тоже потерялся в этой игре, так что практически. Эта замена ничем не усилила нашу игру. Можно небольшое уточнение тогда по супряге? Имеется в виду, если до него не доходил мяч, так почему тогда было его не поменять и выпустить, к примеру, Русина раньше? До Русина тоже не доходил мяч. То есть полностью вина полузащитников? Ну, мы не могли доставить мяч именно, использовать его скоростные данные, да, вот эти проникающие передачи. Да, мы пытались, но они были неточны. Спасибо. Бещенома запытание. Ваши, ну, будь ласка. Александр Николаевич, еще два вопроса буквально. Кажется, 28 ударов футболиста Якса сегодня нанесли по воротам Динамо. Что, в общем-то, с обороной происходит? И второй вопрос, конечно же, касается трансферной политики. Будут ли еще какие-то подписания? Возможно, вы уже что-то знаете, что-то уже можно говорить о свежих трансферах до конца августа. Ну, а Якса атакующая команда. Да, мы очень много им позволили. Ну, говорится, что мы Часто теряли мяч на своей половине поля. Но благодаря Денису Бойко на самом деле счет не... <с, <hören> с начала матча не изменился. По трансферам э э, мы три с половиной месяца четыре ищем нападающего. Голы забивают нападающие. Но на сегодняшний момент, да, есть два варианта у нас, но, говорится, тяжело тоже в плане того, что не все хотят ехать. И тот уровень зарплат, который требуют футболисты, но у нас есть потолок зарплат да, в клубе. На сегодняшний момент клуб не может удовлетворить требования именно самих футболистов, которые которыми мы интересовались и которых, которые нас еще интересуют. Но есть еще 3-4 дня да, до закрытия трансферного окна, так что все равно нам нападающий нужен, и именно нападающий не на перспективу. На перспективу у нас хватает нападающих. Нам нужен футболист, который будет ставить конечную точку, забивать голы. Ну, певно, и мы останню крапку поставим. Спасибо, Спасибо всем за вопрос.